Тренер команды Starlight 2 Геннадий Водовоз. Вот такие как Команда готовится до наступного баскетбольного сезона? Uh, да, мы сейчас выехали сначала с младшими детьми. Были две недели в Рипуженце, в лагере Медуниверситета. Это дети 2006-2008 года. Как бы снова больше 2008, но было пару детей 2006 года. Мы провели две недели там. Uh, с июня месяца мы работаем. Дополнительно с тренером Любовь Кирилловой Три раза в неделю работаем на Буковине По индивидуальным планам Легкой атлетикой Готовим базу Потому что через два дня мы выезжаем В Хмельницкую область На учебно-тренировочный сбор На 21 день Готовимся к ВАЮБЛу по возрасту 2001-2003 Команда собрана из, уже будем говорить так, относительно опытных ребят, которые играли 2001 года, Ну и к ним добавляем детей, которые у нас уже есть 2002-2003 у нас как бы есть неплохое подкрепление именно этого возраста. Какие изменения в команде? Какой чемпионат распространяется? Сроки проведены? Уже Да, значит, э, изменения в команде какие? То есть от нас ушли ребята 99 -го года, ушли в команду э, Star Life 2. То есть которые будут представлять команду клуб Starlight на чемпионате Украины, там, не знаю, западный регион, еще пока еще неизвестно, вот федерация будет сейчас известен. Значит, добавились дети 2002-2003 года, они взяли несколько человек с области предварительно, то есть, значит, у нас в этой команде есть два парня, кандидата сборной Украины, то есть, которые представляли нашу Буковину, Здесь это Нестеренко, Нестеренко, Максим и Игнатюк, Иван. ю 14 Да, ю 14 да, там где главным тренером Лебединцев Виталий Александрович работает. Вот, то есть ребята хорошие, ребята перспективные, то есть я думаю, что как будет интересно посмотреть, то есть и родителям, и любителям баскетбола на них уже как бы в действии. Как он я даже присутствовал на пару тренировок во Франковске, когда был сбор, смотрел. То есть у нас еще кроме всего был, будем говорить так, по общей договоренности между тренером сборной был вызван еще писанчин Ростислав на этот сбор. Посмотрел, получил море удовольствие, дети довольны, дети заряжены, дети готовы работать. Мы тренируемся сейчас по две тренировки в день, даже находясь как бы в режиме летнего как бы отдыха. То есть мы тренируемся сейчас. Нам 22-я школа пошла на встречу, мы тренируемся в зале 22-й школы. И стадион Буковина тоже огромное спасибо директору Буковины, потому что мы тренируемся на песке на поле для пляжного волейбола. Укрепляемся и готовимся, чтобы, чтобы было меньше травм на чемпионате в Украине. это Дорозьмова про открытие видения баскетбола в детской спортивной школе у нас в Чернигове, Какая ситуация? Ну, пока ситуация э, до конца не выяснена, хотя я же говорю, что то есть я еще успел э, позаниматься в отделении баскетбола, еще сам будучи ребенком отделение баскетбола. Тогда это была еще третья детская и юношеская спортивная школа. Сейчас это областная спортивная школа. Очень бы хотелось, потому что ну, дети достойны, и город достоин того, чтобы здесь было отделение баскетбола, в котором могли заниматься мальчики, ну, там, девочки. То есть, потому что у нас как бы есть городское отделение, в котором есть один, городское для США один, который работает тренера, там, Прохницкий, Чехимский. И, соответственно, то есть, конечно, хотелось области, потому что есть очень перспективные дети, там, 2002-2003 года, они уже были у нас на просмотре, то есть их уже видел и директор клуба Александр Тюрин, то есть мы как бы, общались с родителями, то есть и пришли к какому-то согласию, что дети будут посещать там, по возможности тренировки нашей команды, участвовать в UBL в этом сезоне. Ну, Супер.